Сегодня Украине 25. За эти годы нам обещали многое. Высокие зарплаты, хорошие дороги, качественную медицину. Честных чиновников, твердую валюту и настоящие реформы. Нам кажется, что 25 лет – это как раз тот самый возраст, когда пора это все рожать. За 25 лет в Украине прошел один чемпионат Европы по футболу, одно Евровидение. Почти два. Да. Две революции, три моря. Это с киевским. Четыре скачка валюты. Пять президентов и 5 долларовых миллиардеров. Интересное совпадение, не правда ли? 6 миллионов безработных и 100 миллиардов долгов. И все это в одной стране. Ты у меня одна, маленькая страна, очень богатая, бедная ты моя. Вечно терпящая, Киев кормящая, центроевропная и хитроумная, Рошена конфетная, Мау приватная, трубопрокатная, мясо молочная. Ты бездорожная, но поршкаенная, уже безгаишная и безакцизная. Джамала поющая, сало едящая, чуточку пьющая, но работящая. Горы полны угля, родит вовсю земля. Что ж тогда бедная, а трохи ленивая. Малобюджетная, малозарплатная, малопенсийная, многоходящая, газотранзитная и хлебосольная, многокредитная и безфутбольная. Подождите, при чем здесь футбол? Украина в первую очередь женщина. Очень ранимая, нежная, милая, в меру скандальная и сексуальная. Курса растущая, взятка берущая, взятка дающая, туму невмирущая, голубо-желтая, жовто-блакитная, многоязычная, багатопроблемная. Ты прогрессивная, но топотопная, Евросоюзная и азиотная, левобережная, правобережная, але безмежная и незалежная. Богом ты мне дана, маленькая страна, какая б ты ни была, но ты у меня одна. Любимая ты моя, земля украинская, страна вдохновения, тебя с днем рождения!